Сьогодні у нас незвичайна подія. Перше в Запоріжжі ми відкриваємо виставку Живопису, присвячену Андрію Тарковському. І невеличке привітання від нового театру. Сьогодні ну, він нам хоче подарувати нашого загалу, щоб ми якось резонували з тим, що ми навпрос себе бачили. просыпаюсь, будь благословенная, говорил и знал, что дерзновенно мое благословение, ты спала. И веки, синевой вселенной к тебе сирень тянулась со стола. И синевой тронутые веки спокойны были, и рука тепла. А в хрустале пульсировали реки. Самое главное, на самом деле, это вся эта это портреты героев фильма Тарковского. Безусловно, Тарковский – это любимый режиссер практически с юности. И, собственно, я и выбирал эти портреты не потому, что мне хотелось, собственно, выделить какие-то персонажи особого рода и прочее. Нет, для меня самое важное было, как для художника, покопаться в себе и попытаться ответить на вопрос, почему именно Тарковский. Выбрал этих актеров. Ему удалось разобраться. Ну, кто же это скажет? На самом деле, конечно, нет, если честно. Все, тут все свои греха стоит Тарковский, он ведь и сам был художником, и всем это известно. Но, в общем-то, у да. него были работы. Он очень был человеком близким изобразительному искусству. Ну а на самом деле, если честно, я бы, может быть, показал ему несколько портретов. Может быть, портрет Янковского, может быть, портрет отца его, Арсения, ну и может быть, портрет Соловицы.